Акафист Пресвятой Богородицы перед иконой Казанская. Избрание всех родов заступницы рода христианского, покровом своей благости, покрывающей страну нашу православную, благодарственное пение приносим Ти, Богородице, о явлении чудное Твоей иконы. Ты же, яко всемилостива, всех притекающих Тебе помощнице, заступай нас во всех скорбях и нуждах, бедах и напастях, да зовем Ти. Радуйся, заступница усердная рода христианского. Ангел-предстатель послан быть рещи Богородицы, радуйся, егда Бог Слово воплощается во утробе Ее, и мы грешные, прославляющие явления чудные иконы и божественного младенца Спаса Христа, со умилением вопоем благодать ней. Радуйся, Богоизбранная Траковица, радуйся, Мать Божья, радуйся, Царица Небеси и Земли, радуйся, Светлой Церкви Небесной и Земли Украшения, радуйся, Ангелы Чтимая, радуйся, Певаемая от Серафим, радуйся, Светлое Пророчество Сбытие, радуйся, Апостолов Похвало, радуйся, Мученическое Исповедание, радуйся, преподобных венче, радуйся, праведных веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступница усердная рода христианского. Видишься непорочная с высоты небесного жилища своего, и жди сыном твоим в славе пребывающий, скорбь рабов твоих в новопросвященном граде, яко гневного ради Божия посещения, вера Христова поругаема бывает огорянским зловерием. Благоволила еси явите икону свою, чудесыю прославляющая, да утверждаемы знамения твоей благодати. Христолюбивые люди верно вопиют Богу. Аллилуйя! Разумение трикратного явления Богоматери, мудрое от раковица ищущих, течеко властем, поведающим им дивное явление и грозное прещение, мы же дивящиеся свыше, данному от раковицы вразумлению, благовейно вопием к преблагословении. Радуйся устами чистыми хвалу Богу и совершающая, радуйся тайны благодати Божией верным открывающая, радуйся неверных сомнительное слышание, радуйся верных известное похвало, радуйся молнии неверных устрашающая, радуйся славою чудес твоих верных разум озаряющая, радуйся огорянского зловерия обличения, радуйся гордыне их низложения, радуйся веры христианское утверждение, радуйся почитание святых икон освящения, радуйся скорбь нашу в радость претворяющая, радуйся несомненную надежду и нас увеселяющая, радуйся заступница усердная рода христианского. Сила Вышнего благодатью Богоматери умудри укрепи отраковицу кисканием многоценного Божия дара, и та с верою дерзающая Господи, приступи к труду, и скрытое в земле обретши сокровища, святые иконы Богоматери, радостно возопои к Богу. Аллилуйя! Имеющий благоутробное помышление о новопросвященных людях града Казани, от пречестные иконы Твои, токи чудес источала еси владычице, слепым теснимо, очима зрение подавающая, омраченных же душею светом богопознания и благочестия озаряющий, действующим под осенением Твоей иконы, пристанище небурное даруешь, сего ради зовем Ти. Радуйся явлением иконы Твоей тьму лютых обстояний отгоняющая, радуйся лучами чудес всех просвещающая,
радуйся слепых прозрением, радуйся омраченных смыслом просвещения, радуйся слава православия, радуйся тихое пристанище ищущих спасения, радуйся мати целомудрия, радуйся покрови и ограждение девства, радуйся, ею же ликовствуют все множество верных, радуйся, ею же ради бывают демонские полчища, радуйся всех христиан, вожделенная помощница, радуйся всех скорбящих радости, радуйся, заступница усердная рода христианского. Бурю смятений и крамолы, врагами воздвигнутую, в стране нашей утоли, тщатся блажен Ермоген, спаситель чудес Твое, Богоматери иконы, слезав пред нею молящийся, и видев, якого истину православному, в щит и победное знамение Твоя икона дарвася, верою укрепляемый до конца живота своего, вопиящий Богу, Аллилуйя! Слышавшие православные воины, откровенную преподобным Сергием Святителю Арсению тайну, яко предстательством Богоматери суд об Отечестве нашем приложен на милость икону Богоматерню, еже знамя победное приемши, исхитиша Матерь градов русских из рук супостата, и возопиши заступницы христиан, радуйся, Мати Бога Вышнего, радуйся, яков за всех молишь и Сына Твоего Христа Бога нашего, радуйся, яков всем творишь и спасатися в державный Твой покров прибегающим, радуйся, заступницы всех сущих в скорбях и болезнях, радуйся всем молящим сокрушенным сердцем, пречистым Твоим образом полезное дарующее. Радуйся избавление зол всем, невозвратно надежду и мужчина тям. Радуйся тихое и доброе пристанище, радуйся скорая помощница. Радуйся готовый и теплый по крови спасения. Радуйся отчаяющих нам неоскудные милости, радуйся предваряющие на помощь, радуйся избавляющие от всех бед, радуйся заступнице усердная рода христианского. Боготечная звезда явилась еси Богомати, икона всю страну российскую обтекающая, лучами чудес Твои, осиевающие всех блуждающих по морю страстного жития, мрак печали и мглу всяких недуг и скорбей прогоняющая и наставляющая на путь спасения с верою к Тебе притекающих и вопиющих Богу, Аллилуйя! Видев царь Петр, яко отслався Ты иконы Богоматери, благовейно, Божию содеваются многие чудеса, приемлет Юпоти водительницу воинству своему, и в день брани насвеев в щит и покров, и победив до конца врага с помощью Богоматери, тем камень, совершенный в основании нового царствующего града положи, икону же Твою чудесную, яко освящение, яко щит и ограждение, в сердце града постави, всего ради вопием причистей. Радуйся, жилище, в доме Христа Бога нашего, радуйся, вместилище неизреченной Его славы, радуйся, граде одушевленный, присно царствующий, радуйся, палато приукрашенное, радуйся радости градов и весей, радуйся непобедимое христиан в бедах хранилище и преградие, радуйся церкви православным похвалом, радуйся русской земли утверждение, радуйся христолюбивого воинства помощница, радуйся врагов одоление, радуйся от бед избавление,
Радуйся матерными твоими щедротами, всех просвещающая. Радуйся, заступница усердная рода христианского. Предстоящий пред чистым твоим образом архиереев со славием, и все люди, монаси и мирские, проповедуют, госпоже Богородительнице, великие твоей милости, яко грады ограждающий, обители покрывающий, веси защищающий, и ведущая тебя воистину, помощницу сильную и непобедимую, со слезами приносят ти молитвы, да простреших сыну твоему богоносные руцы за люди твоя, воеже избавит нас от всяких бед и напастей, да благодарнее вопием Богу. Аллилуйя! Востияши просвещение истинное и отогнавши древле лесть огорянскую в новопросвещение стране Казанской, ныне во всех градах российских, свеши светом чудес и милостей, притекающим во с веры ко твоей иконе цельбоносная, скорбей избавления, недугого исцеления и радости всякой исполняемой, приемлет вопиющее тебе усердно. Радуйся, неистощимый источниче святыни, радуйся, многотекущая река божественной благодати, радуйся грешных с Богом примирения, радуйся грехом наших очищения, радуйся благочестия наставница, радуйся в добрых делах утверждения и помощи, радуйся добрые обеты приемлющие, радуйся благим намерениям способствующая, радуйся злые начинания разрушающая, радуйся вражьей кости расточающая, радуйся скорая человеком помощнице, радуйся милость сугубо нам подающая, радуйся заступнице усердная рода христианского. Хотящий народу православному исповедать и милость преблагословенной Царицы неба и земли и по силе благодарственное принести об избавлении от нашествия иноплеменных дивному храму, созданному в честь причудной иконы, победное в дар принесе, да все памятующие милость Богоматери, павшие грации и страну, выну воспевают Богу благодарными усты. Аллилуйя! Стольному граду России, святая икона твоя Богоматери, воистину избавися, благая Адигитрия, як уже древле Царграду, к тебе прибегают люди, помощи твоей на начало пути и дел своих просяще, и благодарственное приносяще моление пред пречистой иконой твоей за избавление от скорбей и напастей. Тебе помощницу и заступницу крепкую ведают, тем же благодарственное вопием ти. Радуйся российской страны покрове, радуйся православие в ней ограждание и утверждение, радуйся несокрушимый щите воинов наших, радуйся броне их неуязвимая, радуйся козни врагов обличающая, радуйся яко паучину их растерзающая, радуйся нечестие обличения, радуйся крамолы разрушения, радуйся от юных заблуждений исправления, радуйся старцев утешения, радуйся душевно вредных учений низложения, радуйся душеполезных знаний дарования, радуйся заступнице усердная рода христианского. Странно и сумнительно неверующим слышите, как от иконы твоей токи благодати истекают, воня животное благоухает, мы же верующие словом, реченному тобою, владычица, к первонаписанной иконе, с тобою моя благодать и сила, уповаем, яко и сей иконы благодать твоя выну,
тем же благовейно предстоящий лобзаем ю, поклоняемся ей, яко тебе самей сущей, честь бо иконы на первообразное восходит, и твоя благодать сию иконную знамения и чудеса содевают всем с верою притекающим к тебе и вопиющим Богу. Аллилуйя! Вся бывшая горе к небесной взята, и земных не оставляешь, и Богомати, священным твоим предстательством, и имаши Боматерное дерзновение ко Христу Богу нашему, тем же утверди в мире глубоце православное житие, и все полезное всегда даруй рабом твоим, да величающее воспеваем ти. Радуйся невместимого вместилища, радуйся осененная сила вышнего, радуйся прозявшая класс небесный, радуйся мир весь душепагубного глада избавляющая, радуйся выну ходатайствующая за род наш, радуйся, яко много может молитва твоя перед Сыном твоим и Богом, радуйся всех нас при кресте Сына твоего усыновившая, радуйся всегда матерную любовь к нам являющая, радуйся, когда дается вечных благ, радуйся и во временной жизни полезная нам подающая, радуйся известное прибежище наше во всех скорбных обстояниях, радуйся несомненное утешение в печалях, радуйся, заступница усердная рода христианского. Всякое естество ангельское превыше явилось еси, Пресвятая Дева, Бога обозачала еси плотью, невместимо всеми вместила еси в утробе твоей, на руках носила юносящую весь мир дланью, тем же яко честнейший херувим, славнейшую без сравнения серафим, величающий те, вопием о тебе Богу, аллилуйя. Витие многообещаны, яко рыбы безгласные, видимо тебе Богородице, недоумевают, бо всяк язык, благохвалите тебя по достоянию, изумевают ум петь тебя Богородице, Абаче благая сущи, прими от нас архангельский глас тебе вопиющих. Радуйся, благодатная, радуйся, яко Господь с тобою, радуйся, благословенная в женах, радуйся, обретшая благодать у Бога, радуйся, родившая Спасителя миру, радуйся, Мать и Сына Божия, радуйся, родительница вечного Царя, радуйся, израстившая нам плод живота, радуйся, освященная Духом Святым, радуйся, осененная сила Всевышнего, радуйся, верная рабо Господня, радуйся, яко тя блажат все роды, радуйся, заступница усердная рода христианского. Спасти хотящи многие от находящихся зол, скорбей и болезней, чудную икону твою Богомати даровала иси, ей же ради слепые прозирают, хромые ходят, расслабленные восстают, беснующиеся исцеляются, земли плодоносие подается, люди от смертоносной язвы избавляются, грады и домы от огня спасаются, тем же прославляющим Бога, дающего нам таковые милости, вопием Ему усердно. Аллилуйя! Тянайся, Богородица, в стране российской, градом ограждения и слава преславному воинству на враги укрепления, тем же благодарящий тебя вопием. Радуйся, прославляющих тебя, прославляющая, радуйся, нечтущих тебя, посрамляющая, радуйся врагов устрашения, радуйся от нашествия иноплеменных избавления, радуйся воинов крепости, радуйся в дни брани забрало и ограждения,
Радуйся в дни мира, жизненосный саде, увеселивающий сердца верных. Радуйся, оружие, его же трепещут демоны. Радуйся, спасительный елей, умощающий греховные раны кающихся. Радуйся, теплое наше упование. Радуйся, несомненная наша надежда. Радуйся, тихое и доброе пристанище. Радуйся, заступница и усердная рода христианского. Пение хвалебное и благодарственное приносят тебе, владычица, припадающая к иконе твоей и любезно лобзающую девлицы под державным покровом твоим, тихое и мирное иноческое житие пропровождающее и возложившее на тебя упование, радостно вопиют ти Богу. Аллилуйя! Яко свету приемную свящу, зрим твою честную икону, владычице Богородице, табо невещественный огонь благодати твоей восприемши, и в подобиях е новы зажигают светильники, причастнита яжды силы благодатные и озаряют чудесы, наставляющие на путь спасения всех вопиющих тесице. Радуйся, невеста неневестная, радуйся, богоизбранная траковица, мать и деву. Радуйся, добрая наставница непорочного девства, радуйся, хранительница ревнующих о чистоте. Радуйся, жен похвалом, радуйся, дев заступления, радуйся, сирот презрения, радуйся, нищих питательнице, радуйся, ногих одеяния, радуйся, печальных утешения, радуйся, скорбящих веселья, радуйся, заступница усердная рода христианского. Благодать дать и восхотевши, почитающий тебя с любовью, Богородительница, присущую тебе силу благодатную, оставила и силу святых твоих иконах, и божественная благодать, с пребывающая тем иконам, знамения и чудесы вынос одевают, и душевных, и телесных недуг исцеления, всем с верою приходящие, подает твоим богоматерным, непрестанным к Богу молитвами, а вопиющих ему. Аллилуйя! Поющие твои чудеса, бывшие в древние и в настоящие времена, хвалим тебя, яко живоносный источник благодати, яко неистощимую реку чудес, яко бездонную милость и щедрот, и все упование по Бозе возлагающее на тебя, и всею в будущей жизни, православище ти, вопием. Радуйся, христиан, непостыдное упование, радуйся, верных, спасительное прибежище, радуйся, ненадеждых, надеяние, радуйся, отчаянных, спасение, радуйся, баня, омывающая совесть, радуйся, росо, оживляющая души, радуйся, болезни, врачевство скорое и безмездное, радуйся, от всех бед, быстрое избавление, радуйся, утешительница во всякой скорби, радуйся, из глубины погибели спасающая, радуйся, отрада в день смерти, радуйся, единая надежда и по смерти, радуйся, заступница усердная рода христианского. О, вспетая мати, родшая всех святых святейшее слово, прими ныне малое сие моление и величание ради благости Твоей и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошения наши, удавающие силу и здравие, души спасения, избавляющих от всякой нужды и печали, и Царствие Небесного наследники, сотворящих всех верных, вопиющих Богу. Аллилуйя! О, всепетая Мати,
родше всех святых, святейшее слово, прими ныне малое сие моление и величание ради благости Твоей и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошения наше, подающее телу здравие, души спасение, избавляющее от всякой нужды и печали, и Царствие Небесного наследники, сотворяющие всех верно, вопиющих Богу. Аллилуйя! О Всепетая Мати, родшая всех святых святейшее Слово, прими ныне малое сие моление и величие ради благости Твоей и бездны щедрот Твоих. Не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошения наши, подавающим телу здравие, души спасение, избавляющие от всякой нужды и печали, и Царствие Небесного наследники, сотворяющие всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя! Ангел-предстатель послан бысть, речи Богородице, радуйся, егда Бог Слово, воплощавшееся в утробе Ее, и мы, грешные, прославляющие явления чудные Ее иконы, и Божественного Младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней. Радуйся, Богоизбранная Траковице, радуйся, Мати Божия, радуйся, Царица Неба и Земли, радуйся, Светлая Церкви Небесная и Земли Украшения, радуйся, Ангелы Чтимая, радуйся, Пиваемая от Серафим, радуйся, Светлое Пророческое Сбытие, радуйся, Апостолов Похвалу, радуйся, Мученическое Исповедание, радуйся, Преподобных Венча, радуйся, Праведных Веселья, радуйся, Грешных Упования, радуйся, Заступнице Усердная Рода Христианского. Избранная от всех родов Заступница Рода Христианского, покровом Своей благости покрывающей страну нашу православную, благодарственное пение приносим Ти, Богородице, а явление чудное иконы Твоей. Ты же, яко всемилостива, всех притекающих Тебе помощнице, заступая нас во всех скорбях и нуждах, в бедах и напастях, да зовем Ти. Радуйся, Заступнице усердная рода христианского. О Пресвятая Госпоже Владычица Богородице, со страхом, верою, любовью преподающей перед честною иконою Твоею, молим Тя, не отврати лица Твоего от прибегающих к Тебе. Умоли, милосердная Мати, Сына Твоего и Бога нашего, Господа Иисуса Христа, да сохранит мирную страну нашу, Церковь свою святую, да незыблему соблюдет от неверия, ереси и раскола. Не имамы бо иные помощи, не имамы бо иные надежды, разве Тебе, Пречистая Дева? Ты, если всесильная христиан, помощница и заступница, избави всех верою Тебе молящихся от падений греховных, от навета злых человек, от всех искушений, скорбей и бед, и напрасной смерти. И даруй нам дух сокрушения, смирение сердца, чистоту помышлений, исправление греховной жизни и оставление прегрешений. Да всеблагодарное воспевающее величие Твоя, подобимся небесного царствия, и там со всеми святыми прославим пречестное и великолепное имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. О Пресвятая Владычица Богородице, Царица Небеси и Земли, Высший Ангел, Архангел и всей твари честнейшая чистая Дева Мария, в миру благая помощница и всем людям утверждение и во всяких нуждах избавления. Призри ныне, Госпоже Всемилостива, на рабы Твоя, Тебе, умиленную душой и сокрушенным сердцем молящихся, и со слезами к Тебе преподающие и поклоняющиеся пречистому и цельбоносному образу Твоему,
помощи и заступление Твое просяще. О всемилостивая и премилостивая Дева Богородица чистая, воззри, Госпоже, на люди Твоя, мы бо грешные неимомы иные помощи, разве Тебе и от Тебе, родшего Христа, Бога нашего, Ты же соступница и предстательница наша, Ты сия видимых защищения, скорбящим радование, сирым прибежище, вдовам хранительница, девам слава, плачущим веселье, больным посещение, немощным исцеление, грешным спасение. Всего ради, о Богоматерь, к Тебе прибегаем, и на Твое пречистое образ предвечным, на руку Твою держимым младенцем, Господом нашим Иисусом Христом взирающее, и умиленное пение Тебе приносим и вопием. Помилуй нас, Мати Божья, и прошение наше исполни во всябо сутью возможно ходатайство Твоему, яко Тебе слава подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.